Дякую, що остались з нами на телеканалі «Київ». Триває програма «Громадська приймальна». Сьогодні вторник, 29 квітня. У нас с вами другий блок «Поради лікаря». Чи існує надійний метод запобігання небажаної вагітності? Як діють гормональні контрацептиви? Як правильно приймати і хто може використовувати комбіновані оральні контрацептиви? 100% надійного методу попередження вагітності не існує. Природу важко обманути, адже природа жіночого організму полягає в тому, щоб завагітніти та народжувати дітей. Проте можна порівняти різні методи запобігання вагітності за їх надійністю Замить поради лікаря. Наталія Волкова, завідуюча жіночою консультацією клініка діагностичного центру Почарського району міста Києва. Сьогодні у нас у студії 223 09 71 Вкотре сьогодні, шановні глядачі, ми піднімаємо дану тему, тому що пам'ятаючи попередні ефіри і кількість ваших дзвінків і проблемних запитань. Сьогодні, будь ласка, єдине, що прошу, вже звертаюся. Телефонуйте 223-09-71. Сьогодні маєте змогу у висококваліфікованого гінеколога отримати консультацію. Тому, будь ласка, двісті двадцять Наталя Юрівна, рада вас бачити. Добрий день. Добрий день. Ми дійсно сьогодні продовжимо. Нас така вже знаєте, неодноразово піднімала, але є про що поговорити, тому що, по-перше, постійно з'являється якісь, ну не постійно, щоб там щоденно, це неправда. Але постійно дійсно періодично з'являються якісь нові методи запобігання небажаної вагітності. Маю на увазі саме такий фармацевтичний бізнес диктує свої правила і вони з'являються. Але ну чомусь при такому великому асортименті тих засобів, ну які насправді не є досить складні. нем здавалося, або у приеме, або на у использовании. але люди чомусь не користуються, наскільки я розумію, да, тому що на жаль, феномен. кількість абортів да. якось не зменшується. Да. це і не тишить. Вот это феномен какого-то постсоветского пространства, вот этой постабортной культуры на сегодняшний день Россия проводила такое клиническое исследование, и оказалось, что действительно наши женщины не желают предохраняться. Они знают, что есть методы предохранения, они знают, насколько они эффективны, но они почему-то все время полагаются на авось. А вдруг вот меня пронесет? Да? А вдруг это с кем-то другим случается, а у меня все будет в порядке? Так, если я забеременею, значит, я буду рожать. Но, к сожалению, 50% беременности являются нежеланными, и из них 50% женщины делают аборты. Только женщина начинает жить половой жизнью, в течение полугода 40% женщин делают аборты. А потом мы удивляемся, как это так, почему у нас так много бесплодия. Почему клиники ЭКО растут, как просто грибы под дождем. Стакция, Именно правда. поэтому есть на них спрос. Очень угу. много бесплодных женщин. А много бесплодных женщин из-за того, что у нас очень много абортов. Это очень взаимосвязанные вещи. И, к сожалению, только 2,5% женщин в нашей, на нашей Украине используют методы предохранения. Это катастрофически малая доза. Катастрофически малая. Бельгия 55% женщин репродуктивного возраста используют, да, используют гормональную mm. контрацепцию. Остальные 50% это они либо беременные, либо кормят грудью. То есть у них нет такого: что вот я живу половую жизнью, я ничего не делаю. То есть, либо я беременю и рожаю, либо я предохраняюсь. Другого вибора ні женщина если она сяна живе такої життя. Ми вже почали та, говорити про та, гормональні контрацептиви. Та. Давайте це про не ну, найбільш та, такі та, варіанти та, ефективну ну, простими словами, пігулочки, таблеточки, якщо да, кажуть, да, так да, а я хочу, щоб ви нагадали, от який їх принцип дії? Ну, що що відбувається в організмі жінки? Ми знаємо, що має настати період овуляції, коли жінка то секунди ті хвилини може якраз завагітніти. А от що відбувається з періоду овуляції, якщо жінка от постійно приймає саме гормональні контрацепти? Основний принцип дії гормональної контрацепції не дає це не відбувається прийшла зрівання її Якщо не відбувається зрівання яйцеклетки, Забеременеть женщина просто не может. Угу. Именно поэтому стопроцентная эффективность. Тут ты ни на что не полагаешься, ни на какие случайности. Принимаешь гормональные контрацептивы, переводишь свои яичники в состояние покоя. Угу. Вот такой медикаментозный Спокой, сон. Так. Яичники отдыхают. И чем больше будут они отдыхать, тем дольше женщина будет оставаться с большим А резервом. реальним резервам. Тобто, у нього буде дуже багато яйцеклеток. Якщо у нього яйцеклеток, значить вона зберігає свою на А ну, Ви зараз так медично да, ми зазначили, да. що фолікули, якщо не помиляюсь, да, так? Да. велика їх кількість. І це добре, це говорить про качество. Кожна дівочка рождається з определенним западомкою. Простими словами протизаплідні да. засоби, гормональні контрацептив призводять до того, що їх кількість зменшується. Це Ні, неправда. Фізіологічно для жінки. Как только она начинает менструировать, значит, происходит выход яйцеклетки, физиологично беременеть, затем два года кормить, потом опять беременеть, два года кормить. Так задумала природа. Вот, а и так, природа, так это правильно. Вы именно таким дитей, образом скильки, жили наши прабабушки. Сколько детей было? Так у нас и было у наших прабабушек 12-15 детей. Женщина не знала, что такое менструация. У нее не было менструации, она не успевала ее иметь. На сегодняшний день почему-то наши женщины не хотят иметь 12 лет. За какого веку починала народжу? Вот еще вот Месячно 20... начинаются с 11 лет где-то. С 11 лет наши женщины беременели. Раньше. раньше. Ага. Сейчас общая тенденция это 27-30 лет. Это первая беременность. Так? вот По миру именно так происходит. Так? Для того, чтобы женщина могла в 25, 27, в 30 лет хорошо родить, ей нужно думать с 11 лет, как она распорядится своими яичниками, как она распорядится своими яйцеклетками. Дайте отдых. Именно этот отдых обеспечит вам беременность в то время, когда вы к ней будете как психосоциально, эмоционально, готовите. материально готовы для того, чтобы ваш ребенок был действительно для вас желанным даром судьбы, а не наказанием, которое вам сейчас и не нужно, ну, если уже так будет либо нежелательная беременность, либо аборт. Так, ну, это никому не надо. И сейчас есть все методы для того, чтобы этого не допустить. И помимо просто контрацептивного эффекта, ведь гормональная контрацепция дает огромное количество дополнительных преимуществ, тихий Спокойный низкий гормональный фон обеспечивает mm -hmm. того, что женщина будет иметь 50% меньше рака яичников. Это уже доказано. Она будет на 50% иметь меньше рака эндометрия. А доказано. б тому, що да. я так розумію, не йде розвиток цих таких да, насправді да. досить жахливих захворювань, да. тому що виходить так, що гормональні контрацептиви, а повертаючись на нашу розмови, вони дають спокій певний, і фолі, коли, скажімо так, да. собі спокійно живуть і Без... знає, що ви їх положили mm -hmm. кудись віддихати, ви їх відложили в стороночку. Якщо ви їх відложили в стороночку, коли вам їх треба, буде, ви їх візьмете. Тільки хотіла запитати, да. коли їх треба забрати? <laughs> есть необходимость. Можно если принимать контрацепцию приймати. 5, да. 10, 15 да. лет, столько, сколько вам надо. Угу. И как только надумали иметь детей, вы прекращаете принимать гормональные контрацептивы. В течение первого месяца беременем 25% женщин, в течение второго месяца беременеют 50% женщин, к восьмому-девятому месяцу беременеют практически 80% а женщин. А что можно сказать тем ну? девчатам и женкам, которые, если не могут то, скидаются на то, что долгое время принимали контрацептивы? Нет, это неправильно. Это, неправильно. Так, это уже доказано в мире и... контрацептивы же таблетки уже больше 53 лет угу. больше то есть за это время уже накоплена огромная доказательная база по их эффективности по их опасности по их каким-то профилактическим эффектам именно поэтому сейчас уже можно с определенной долей уверенности утверждать что гормональная контрацепция не оказывает никакого нежелательного эффекта для дальнейшей репродуктивной функции наоборот это сберегание яйцеклеток это покой яичником это длительная и красивая, интересная жизнь, потому что климакс наступит гораздо позже, потому что вы сохраняли свои циклетки, и вы их будете расходовать медленнее, и, естественно, сохраните свою молодость. 223-09-71, Сегодня говорим про контрацепцию, сейчас трошки поговорим еще про другие виды. Чекаем мои два запитания. Прошу, 223 71 Но вот те, что было всегда, оно и ныне используется, спирали, так звание. Да, конечно. Купачки, есть. Есть. есть очень много методов контрацепции. И, в принципе, если женщина mm -hmm. не хочет принимать, допустим, самую эффективную, это так. гормональная контрацепция, по каким-то своим предубеждениям ну, уж, так. Так? есть возможность выбрать спирали. Так. Презервативы, опять-таки, вот, очень важный метод. Да. Так? Даже если использовать гормональную контрацепцию, все равно надо использовать презерватив. Это предохранение mm -hmm. от спида, mm -hmm. от заболеваний, передающихся половым путем. Так? И от вируса папилломы человека, опять-таки, профилактика рака шейки матки, об этом тоже надо помнить. Так? И... Различные писарии, чего только нет. Того, что... Пластырь. Ну, пластырь. пластырь это гормональная контрацепция, только другой вид а, да? ввода, да. Угу. То есть есть таблетка, есть пластырь, угу. есть кольцово влагалище. Это все гормональные методы контрацепции. Просто гормон выходит в разным входит в нас разными путями, скажем так. Угу. Да? То есть... Но все это низкодозированные препараты, которые имеют практически стопроцентную эффективность. Mm -hmm. Жінка может сама убирать, я так разумею, Но все одно у нас можно же прийти и самому придбати препарат. Как бы вы радовались в этом питании знаете, диеты? если женщина здорова, да. и у нее нет никаких дополнительных вот требований, кроме контрацепции, да, она может прийти в аптеку, и аптекарь ее еще порекомендует. Но у нас же помимо требований контрацепции существует много других желаний. У кого-то хочется избавиться от угрей на коже, так? Угу. Подростковые угри отнюдь нередкое явление. Вот это акне, так? То есть некрасивые личики у наших девочек свидетельство того, что они не знают, что можно принимать гормональную контрацепцию, имея чистая личика. Болезненные месячные ⁇ это тоже гормональная контрацепция. Обильные месячные. Уже подсчитано, что женщина в течение менструации проживает 9,5 лет. Девять с половиной лет. Вычеркнуты, можно сказать, из жизни. Из активной, интересной, счастливой. Так? Это можно сократить в половину. Принимая гормональную контрацепцию, вы убираете количество менструальных дней. Вы убираете обильные месячные. Это тоже, есть женщины, которые желают этого, и для них, пожалуйста, вы можете это иметь. Так? Есть такое состояние предменструальный синдром, кому из нас не знакомо. Да? Плаксивость, перепады настроения, а мы кого у кого говорить, агрессия, не да, леч, ч, отеки. Чи, чи не, чи не 20 ну? вариантов и симптомов. Да, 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 да. Да, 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 предменструального синдрома, но это тоже лечится гормональной контрацепцией. Так? Есть различные кисты яичников, тоже можно лечить гормональной контрацепцией. То есть очень много преимуществ, помимо чистой контрацепции, Женщина может получить благодаря приему различных таблеток. Так? А, так ты, то, есть, ей то Лучше прийти к гинекологу. Чех, да. Mm -hmm. И именно она выскажет, что ей хочется. Даже гинеколог посмотрит на эту женщину и определит, что ей. надо. Может mm -hmm. быть, у нее усики растут слишком сильно, так и на ногах волосики. Гормональные контрацепции есть, которые с антиандрогенным эффектом. И они помогут этой женщине стать красивой и привлекательной. Нас едут звонить, по слухам, потом продолжим. Прошу в эфире. Добрый день. Добрый день. Надо всегда видеть Наталью Александровну на экране. Наталья Юрьевна, спасибо. Пациентка нашей консультации. Спасибо. Скажите, пожалуйста, киста на яичнике, кроме теста на онкологию, что делается, какая диагностика? Спасибо большое. Дякую. Мы ждем еще 223.0971. Прошу. Вы знаете, киста на яичниках – это состояние, которое может быть функциональным, то есть абсолютно физиологичным а может таить в себе онкологическую угрозу, то подойдя к акушеру-гинекологу и сделав УЗИ, первый этап, второй, сделав тест на онкологические, то есть онкомаркеры яичников, мы можем уже, по крайней мере, сразу же определиться, что делать с этой кистой. Если же онкомаркеры отрицательны, сделать УЗИ сразу же после месячных, где-то третий, пятый день менструального цикла, и ну, практически 80% кист вы уже там не увидите. Да? Поэтому тесный контакт с акушером-гинекологом обеспечит вам здоровые яичники. Uh -huh. А как вы зазначили, что, если якисты, можно еще и принимая принимая гормональные контрацептивы, не будет никаких кист яичников. И даже мы лечим функциональные uh -huh. вот такие кисты яичников, есть женщины, у которых есть, они часто вылепят? да, uh -huh. у которых часто вот эти кисты наблюдаются, для них самый лучший метод это попринимать гормональную контрацепцию, и она будет здоровая. То есть мы даем яичникам покой. Различные кисты, даже вот в молочных железах, дисгормональные Заболевания, а? такие мастопатии. Сейчас же очень распространенное явление. Это тоже все лечится гормональными контрацептивами. Мы даем покой яичникам. Даем покой, естественно, мы профилактируем очень многие вещи, которые могут быть. То, что очень часто работает, то очень часто ломается. Если яичники работают каждый месяц и в большой нагрузке, естественно, они часто ломаются. Угу. И оттуда отсюда получается различные дисгормональные заболевания не только в яичниках, но и в эндометрии, в молочных железах и в других органах. Если мы даем покой яичникам, мы переводим женщину на низкий, ровный уровень гормонов. И отсюда женщина ровная в течение всего менструального цикла. Так, у нее спокойная нервная система, у нее уравновешенная семья. Так, никто не страдает от ее перепадов настроения и не возникает никаких кист и никаких неприятных так, хотелось бы узнать, если едут зоню, я готовы да. да? слушать. Ну, 223-09-71, еще да? есть немного времени, можем, будь ласка примемо примемо я так понимаю еду звонючка я как же звонила говорить пожалуйста, что вы хотите. Наталья Александровна да? извините, менструальный период давно закончился 68 лет ага. э, да и поэтому тест на онкологию был сделан полгода тому назад и как-то вот отношение к тебе не очень вы сами понимаете Вы знаете 68 лет эту кисту надо убирать это Я уже так, не может быть физиологической умею, кистой. Это уже киста патологическая. В 68 лет яичники уже находятся в состоянии атрофии. То есть там уже не должно быть вообще никаких кист. Если имеется киста, в период менопаузы эту кисту надо убирать. Она может переродиться. Если на сегодняшний день, еще полгода вы говорите, назад, был онкомаркер отрицательный то уже по прошествии полугода он уже может быть положительный. Кисты яичников в менопаузе – это очень агрессивная субстанция. И она может А постриться, щось за 2 за 3 місяць жінка може згоріти від рака яєчників, поэтому не тянітьте время, убирайте цю кісту. Скажіть, mm -hmm. а та сама історія, ну, алгоритм, якщо людина використовує жінка. Так. Yeah. А щось в цьому питанні все одно більше ваги перекладається на жінку, так? В yeah. питанні yeah. про заплідних засобів в певних, так само, така сама історія, якщо жінка використовує спіраль, ті самі купочки. Yeah. Якщо їх відмінити, відмовитися, то через певний час одразу можна завагітніти. Так, звичайно. Да, да. Я, так, звісно. Всі методи чому контрацепції постійно, обратимі. Постійно, да. про це запитують, тому що ну, досить велика кількість чому жінок вважає, що через те, що вони або довгі часи користовували якісь протизаплідні засоби, зараз не про пігулки. Та да ні, у нас такі жінки. 2,5% всього використовують гормональну контрацепцію. Так що їх ще мало, правда? Да. А вони, їх практично ні. 2,5%. Ті, хто не може довго завагітніти, да. вважає, що да, це стається через що те, що да, вона використовувала. Її доктор назначив. Вона навіть їх не приймає, то її доктор назначив. Мало жінок, так? Проданным упаковкам контрацептивов, так это угу. уже подсчитано. Что у нас всего 2,5% женщин принимает гормональные контрацептивы. Так, угу. Это вообще просто капля в море. А 25% делают аборты. Ну так от чего женщина не может забеременеть? От того, что она сделала аборт. Это вот а так как поставить так званого календарного метода? Верите в него можно? Так Вы знаете, календарный метод, хорош. календарный метод хорош, но 29% женщин, которые якобы все подсчитывают скрупулезно, они беременеют очень хорошо на этом методе. На выход яйцеклетки Имеет большое количество факторов, влияют на вот дату выхода яйцеклетки. Конечно, если каждый месяц вы будете использовать тест на овуляцию, это тесты продаются в аптеке, да, так же, раз. как тест на беременность, да. да, и каждый день вы будете делать этот тест, по моче определять, есть у вас овуляция или нет, да, то вероятность того, что будет более точно соблюдаться этот календарный метод, велика. Но сперматозоиды живут четверо суток, яйцеклетка живет двое суток. Вы сделали тест. У вас он сегодня отрицательный. Вы живете половой жизнью. Через трое суток Пожили половой жизнью, сперматозоиды сохранились. Через трое суток вы живете половой жизнью, и вот эти самые активные живучие сперматозоиды догнали эту яйцеклетку, и вы все равно забеременели. Так? Поэтому не надо полагаться на случаи, лучше все-таки использовать Ой, более а современные методы. А она так яйцеклетки? Так, хороший сегодня эфир. У нас идет звонивач, прошу Алло, добрый день. Говорите. Меня зовут Татьяна Владимировна. Я хотела проконсультироваться по такому вопросу. Мне 61 год. 55 мне прекратили, ну климат наступил. В 2007 у меня была операция по женской дисплазии, если я правильно. Mm -hmm. Потом я наблюдалась у своего гинеколога, и вот э, месяц назад я оформляла МСЭК, инвалидность. Да. И ну, настолько сильно оформляла инвалидность, волновалась, что у меня открылось кровотечение. Кровотечение небольшое, но такое. Направил меня гинеколог на УЗИ, вот диагностический центр, мне врач сказал такое, что я, у меня получилось омоложение клеток, как будто мне 17 лет. Ну, у меня, конечно, волосы дыбом, но прекратилось кровотечение. Теперь что мне делать, верить или как, или бояться, не бояться. Ну, я думаю, что вы сами понимаете, что омоложение организма не могло произойти. Ну, так, да. это да. цеблоды, То есть, конечно, цеблоды, бывают цеблоды, гормональные, был, опухоли, называют, яичники, да? да, которые дают большое количество эстрогенов mm -hmm. и начинаются как месячные. Это очень плохая ситуация, так? Если у женщины в менопаузе появились кровянистые выделения, нужно бегом бежать к гинекологу, прежде всего смотреть шейку матки. Коль, у вас раньше была дисплазия, давным-давно самоизлечение от дисплазии происходит достаточно редко. Именно поэтому чаще всего происходит переход в рак. Рак шейки матки – отнюдь не редкое заболевание в нашей стране. Именно потому, что женщина очень редко ходит к гинекологу. Поэтому бегом к гинекологу смотреть шейку матки, смотреть эндометрии, омоложение не произошло. У вас есть какое-то серьезное заболевание. Не сидите, не ждите ничего. Вам дуже сьогодні буду дякувати. Ми обов'язково побачимося. Тема досить важлива. Хотіла завершувати, але нас і додзвонювач. Прошу дуже швидко. Ми не можемо часу. У нас немає часу. Кажіть, будь ласка, ви в ефірі. Ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Ви в ефірі, говоріть. Здравствуйте. У меня вопрос. У меня сейчас четвертый месяц беременности и молочница. Чем я ее могу вылечить, чтобы не помешать... Так, а mm -hmm. я тоже да. коротко. Да. Давай. Значит, молочница это дисбактериоз. При беременности снижается иммунитет, именно поэтому у вас и появляются различные дис, вот, дисбиотические состояния. Они прежде всего происходят в кишечнике и только вторично происходят во влагалище. Основное ваше внимание должно быть обречено на диету, убрать Харчевание. все сладкое совсем. На месяц представьте, что у вас сахарный диабет. Вам нельзя ничего сладкого. Уберите стринги, уберите синтетическое белье, уберите каждодневные прокладки. Очень много в питании должно быть кисломолочных продуктов. Приобретите вагисан, приобретите йогурты. То есть то, что нормализует микрофлору вашего кишечника. И тогда у вас будет все в порядке. Побільше кефіру, поменше менше цукерок, да, правда? Да, да. Я вам дуже сьогодні. Да. Дякую, побачимось. Вам нагадаю, що сьогодні гостем у другому блоці була Наталя Волкова, завідувача жіночу консультацію клініка діагностичного центру по черська району міста Києва. Переходимо до наступного блоку до корисних порад. Миловаріння зараз набуває все більшої популярності. ручної роботи в домашніх умовах завжди буде відповідати вашим потребам і особливостям саме вашої шкіри. Зволоження, очищення або ж оригінальний вигляд, все це ви можете створити самі як Это в следующем блоке. Не промахайте.